Ребят, всем привет! Меня зовут Дмитрий Качко, я живу и работаю в Иркутске, это Республика Беларусь. В данное время мы с Эдиком находимся в городе Москве, в командировке, и строим эту уникальную, в своем роде, конструкцию. Это у нас будет камин с хлебной камерой. Схожи мы на глиняную песчаную смесь собственное производство. Кирпич у нас Магнейм Шварц. И более светлый кирпич — это лотос. Мы его используем на декоры. Вот, на нижний карниз, на нашу колбаску и также вот такую трехцентровую арочку. Снизу у нас, ребятки, кто не видел, стоит поддувальная дверца. Это сделано для того, чтобы сюда подавать воздух в шамотный сольник, который мы сделаны из шамотного кирпича. И также на боковые две стены и заднюю стенку будет уже и подаваться внешний воздух. Сейчас я буду эти ряды, ребятки, прикладывать один ряд и второй. И будем ставить уже дверцу. Замешали глинку нашу. Установили станочек. И Эдик тем временем устанавливает сейчас станок. Вчера купили вот такую чашечку. Вот, и уже будем делать с помощью этой чашки наш карниз. И кто не видел, пытаемся мы на таком станочке. Привет. Что делаешь? Расскажи. Выставляем, пытаемся. А что пытаешься? Не получается? Я как-то же вниз опускать. Или надо опускать? Ну, сейчас мы опустим вниз. Откручиваются вот эти. Вот эти две Я откручиваются. уже откручиваюсь, пытался. Они опускаются вниз. Вот, опускаются вниз и все. Вот мы сейчас, ребятки, и пока это его это настраиваем, делаем. Вот это Эдик откручивается, вот это откручивается, и она двигается. Эти-то ставь. Эти ставь. Да, эти ставь уже ее на место. Купили также Эдику вот такую интересную масочку для защиты дыхательных путей. Уже будет ее также пробовать. Наготовили вот наших колбасок, это еще на той неделе, пятница, суббота. И осталось там уже ребятки карнизные кирпичи. Ребята, выжили несколько рядов наружного контура, и сейчас уже делаем наш утопленник из шамотного кирпича. Два ряда прошили уже сплошным, а в третьем ряду будем оставлять зазоры для подачи воздуха около сантиметра или 8 миллиметров. Вот. Кирпич у нас Ша-8. Аккуратненько укладываем мы его здесь. Оставляем уже зазоры где-то 6-7 сантиметров по периметру. Вот. Продолжаем. Ребят, на сегодня мы закончили. Что мы сделали? Положили 4 ряда полных кирпича. Выложили 7 рядов нашей шамотной топки, как вы ранее видели. На третьем ряду мы стали открывать вот такие маленькие каналы, они где-то около сантиметра. Это сделано для того, чтобы на всех уровнях горения подавался воздух и тем самым эффективнее сгорает топливо. Завтра же будем ставить шамотную перемычку. Эдик ее подготовил. Вот. Здесь мы отступили 4 сантиметра и где-то около 8 здесь осталось. Чтобы дым не крутился, а уходил плавно. Ну, я вам завтра покажу. Это мы заделаем аккуратненько растворчиком. Это ничего себя страшного. Это нету. Ну, в принципе, печка наша выросла. И также Эдик
сегодня справился с поставленной задачей. Наточил вот таких, ребятки, консолей. И к нашему удивлению, диск никакие черепашки там и не брали этот кирпич. Мы поставили диск по плитке с сегментом. Он, получается, очень хорошо спилил практически за один раз. Правда, медленно, но получалось очень качественно. Вот столько у нас, ребятки, деталей. Ребят, сегодня вторник, продолжаем дальше. Мы работу вы ранее видели вчера, что мы положили нашу, ребятки, топочку. Продолжили сегодня. Несколько рядов кирпича подготовили под перемычку. Вот эти два ряда у нас получается от края 5 сантиметров и срезали на угол. Обязательно, ребята, будем армировать уже над перемычкой. Сделали вот такие вот просечки и положили уголок пятерку. Сверху срезали бортик на 1,5 сантиметрика. Вот. Сейчас у нас все аккуратненько подсохнет. И также напилили вот нашу такую перемычку специально под уголочек. Вот. Смотрите, какая она интересная. Вот сюда будет у нас ложиться, все аккуратно прятаться. Это не как дверца кратки, где вот там маленький бортик. Вот здесь хотя бы он около сантиметра, что и позволяет спрятать там хорошо кирпичик. Вот и уже будем аккуратненько, ребятки, подводить. Сразу контраст бросается в глаза. Очень красиво получится. Ребят, продолжаем дальше. Выставили первый ряд нашего карниза, что сильно не промывали. Сейчас Эдик сюда будет нарезать полоски по 4,3 миллиметра в ширину. И дальше у нас будут еще, ребятки, эти колбаски. Вот, чтобы уже было объемно красиво. Также, как вы ранее видели, мы уже перекрылись. Очень все у нас красиво получилось. Вот, смотрится нормально. Задняя стенка, как уже у ребят, у нас получается и по перевязке, и так. Эдик сейчас будет уже нарезать нам кирпичики. А мы поработаем. Ребят, сегодня среда, вечер. Что мы сделали? Сделали полностью нашу, ребятки, перемычку. Прогнали одним рядом. Сделали два ряда наших карнизов. Это наш карнизик, колбаски, как мы их и называем. И вот этот ряд мы завтра уже прогоним. И на этот ряд будет ставиться хлебная камера. Пол будет подниматься где-то на сантиметров 8. Ну, получается практически по уровню моего носа. Немножко будет неудобно, но по конструктиву у нас по-другому не получается. Также по дизайну. Вот. Леса сделали такие. Главное, что надежно, можно будет по ним ходить. Также лесенку, которую тоже можно будет спокойненько нам, ребятки, залазить, не прыгать с лесов. Завтра уже этот ряд прогоним. Нужно будет его опять нам выставить там по диагонали, по размеру, потому что каждый ярус уже выставляется отдельно, чтобы нам и не сбиться в размер. И завтра же будем поднимать чуть выше топливник, делать навесные консоли, на которые будут ложиться шмотные немецкие балки. И все, и потихоньку будем двигаться. Нам еще сверху останется два ряда такого интересного карниза положить. Эдик уже им наточил, поэтому завтра еще проверить, все ли нам хватает. Обязательно, ребятки, мы здесь проармировали вот эту часть. Вот, а тут уже прижмется кирпичом. Все, всем до завтра. Ребята, мы сегодня закончили. Что мы сделали? Подняли 5 рядов внешней кладочки, установили дверцу для хлебной камеры, опустили ее на 2,5 сантиметра чуть пониже. И также здесь мы положили 2 плашмя ряда, 3 и один ряд на ущебровом.
Сделали вот такие вот, ребятки, спилы. Здесь мы уже будем перекрываться, чтобы уже этот не попадал воздух на хлебную камеру. И на этой площадке будет формироваться один канал боковой, второй, и уже сзади совмещенный выход в трубу будет. Вот так у нас получается. Вот, уже осталось совсем немножечко. Так, кладочка у нас здесь, ребятки, выглядит. Швы очень хорошо у нас и расшиваются. Вот, смотрите, это у нас красное, это режется так губка. Швы, вот видите, они не выкрашены, гладенькие такие, а аккуратные. Вот. Эдик уже помылся в душе. Все. Оставайтесь с нами. Ребята, сегодня пятница, утро. Что мы сделали? Вот сделали прорези уже. И сейчас мы армируем. Армировка, ребята, обязательно. Вот обязательно в районе дверок. Ну и здесь мы уже делаем по всему периметру. Вот. Армируем мы пестолентой. Она у нас такая вот крашеная. Не ржавела. Вот эти берет пластички и вроде как все детали. Подстижики надо в этом деле, ребята, хорошие очень, чтобы удобно было вам гнуть и зажимать. Вот. Так. Натяжечка, моточка. Все. И зенит. Вчера вам, ребятки, забыл показать, что вот мы положили перемычку. Вот здесь такой сделали вот спил. Сделали. У нас получается кирпич 12,5 и снизу на 7 сантиметров. Да, есть такой, ребятки, аккуратненько перевязались. Нам сейчас еще приподнять один ряд нашей кладочки и уже будем делать вот здесь все в серединке. Ребят, продолжаем дальше. Что мы сделали? Получается, перекрыли дверцу хлебной камеры, и сейчас мы перекрываем этот воздушный наш канал, куда подается воздух вот в эти отверстия. Мы кирпич отрезали на 23 сантиметра, чтобы где-то здесь полочка была 7,5 сантиметров. На эту полочку или консоль будет укладываться шамотный немецкий брусок. Мы здесь и распределим с зазором 3-4 сантиметра. Сейчас мы это все, ребятки, перекроем. И дальше будем формировать стенки нашей хлебной камеры. Также подготовили проход нашей трубы. Здесь очень было все сложно крепить. Здесь железная балка, а там идет яндовая. Вот. Но мы попали, и у нас все получилось, ребятки, четенько. Вот эта линия у нас попадает строго по этой линии. И вот здесь все. Здесь у нас до сюда, вы чуть позже увидите, дойдет кирпичная труба, а дальше уже смещается и пойдет уже труба сэндвич. Ребят, сейчас мы дорезаем плиты по 9 сантиметров на хлебную камеру.
Вот, это немецкий шамот 50/60, высота 65. Ребят, продолжаем дальше нашу работу. Что мы сделали? Мы положили внутренние стенки нашей кабинной камеры и также наружные. Между двумя стенами у нас будут идти дымовые газы здесь идти. Здесь мы оставили прогарчик. Здесь, там побольше, здесь уже поменьше. Так она здесь будет и располагаться сама труба. Вот именно здесь, в этой части. Она будет у нас и смещена, потому что мы не проходим ни по железу, ни по бунтовой. И также мы положили немецкие шамотные такие и бруски. Есть плита 60/50, мы ее порезали толщиной на 9 сантиметров. Уложили 1, 2, 3, 4 штучки. И там мы уже сделали тоже, чтобы было все ровненько. В принципе, так у нас, ребятки, получается. Так, иди-ка аккуратненько у нас плиту 96-ю подрезал, чтобы не было такого зубика. Видите, как красиво у нас, ребятки, получилось все. Здесь идет примыкание, все перекрывается. И будет у нас все уже отлично. Хлебная камера у нас будет и нагреваться и отсюда, и также в ободную дымовыми газами. Ребятки, вы как ранее видели, мы положили шамотную немецкую плиту. Она у нас идет длина 60, ширина 50. Немножко подрезали на 20 сантиметров, чтобы сюда еще можно было перекрыться. Сделали вот такое отверстие. Сейчас скажу, сколько это на прямой ход. Можно было сделать сбоку, но мы решили сбоку не делать, а лучше здесь, такая дверца большая. 12 на 17,5 сделали отверстие. Вот. И сюда сейчас поставим саму задвижечку, чтобы она у нас двигалась. Вот, и все. Так будем смотреть, что у нас получается. Кстати, все аккуратненько почистил. Все. А снизу как-то ничего, нормально? Нормально. Смотрел там? Угу. Все хорошо, да? Вот. Там придавлено. Все, ребятки. Сейчас уже перекроемся вот этими плитами большими. Будем ставить задвижку и подниматься. Тут уже проармировать выход. Немножко сложно получается, но
всегда работаю нестандартно. Ребят, мы на сегодня закончили. Сегодня суббота, вечер. Что мы сделали? Положили 1, 2, 3, 4 ряда практически. Почему? Потому что мы здесь оставили уже под задвижку. Хотели выйти сюда и в стой, и после этого мы уже здесь будем регулировать. Установили задвижечку на прямой ход. Вот видите, раз. И это красивенько прячется. Вот сейчас покажу, где она открывается у нас. Вот, открылась. Это у нас будет выход из хлебной камеры, когда дверцу будет открывать, чтобы она не подымила, часть дыма газа будет уходить сюда, потом туда. И все. Сейчас давайте я вам покажу, что у нас получилось изнутри хлебной камеры, как красиво. Вот. Покажу, ребятки, подождите, секундочку. Вот здесь у нас, получается, будет идти выход. Отверстие это сделали 17 на 12. Вот. Плита немецкая. Я думаю, что с ней будет все в порядке. На банных печах они стоят. Здесь, думаю, тоже будет хорошо стоять. Там у нас, ребят, вот здесь такой у нас прогарчик. Он тоже туда будет частично уходить. Здесь один прогарчик. Вот. Второй там. И вот основной вот здесь. Чтобы больше дыма газа уходило туда. Вот. Вот здесь. И вот здесь будет ее заходить, оборачиваться и уже попадать в сам дымоход. По задвижечке на прямой ход у нас очень хорошо, ребятки, получилось. Вот. Как раз и попало и между швов горизонтальным и вертикальным. Все. И аккуратненько такая будет у нас штучка для шок. Так, что у нас тут? Все то же самое, ребятки, идет. Нам еще осталось, получается, 2 ряда карниза положить. Один карниз, следующий колбаска и 4 ряда дымохода. Аккуратненько здесь мы пройдемся. Здесь вот видно нас, как вот сама вот открывается задвижка. Все мы не провязали, так как оставили, чтобы здесь было больше цельной плиты, чтобы она не лопнула для надежности. Здесь будет выходить и улетать в трубу. Здесь у нас будет стоять основная задвижка в 6 кирпичей. Так мы, ребятки, все перекрылись. На этом буду заканчивать свое такое краткое видео. Всем на этом буду заканчивать свое видео. Всем спасибо за просмотр. Не забывайте ставить все лайки, обязательно подписывайтесь на мой канал. Все, ребят, всем пока, до встречи и до свидания.